Операция. В данный момент требует повторного это лечения. У вас или у ребенка? Нет. А вы сами житель какой Луганск. области? Луганска. Сейчас, сейчас это территория под контроль на Украине. А как вот вас нашли и предложили и, лечение? Ну, я так как получается переселенец, живу в Харькове. Ну, и ну, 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 ну так, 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 так получилось, повезло мне. Вы куда-нибудь обращались за этим или как Ну да, получается, сами? через волонтеров подали мои документы, да. Чехию, все мои выписки. Что вам говорили в Украине? Когда в Украине вы... сказали, что нужно делать повторную операцию, так как я проходила несколько инстанций, и мне говорили разные конечные результаты, то нужно, то не нужно. Ну, в основном сказали, что нужно делать, но так как здесь очень большую сумму денег запросили. И сколько просили? За ну, просили больше 40 тысяч да? Но так как мы сейчас не живем в своем доме, в своем городе, мы не располагаем такие финансы. А никак не предлагали, может, строчку или, или, или как-то какую-то схему? Кто-то другой может заплатить? Нет, ничего. вообще пособие да, получаете, Ну, сколько? <laughs> вот, ну, получается там сколько? Ну, 800 дней в месяц как бы. особо не хватает таких денег. Да. Правительство Чешской Республики в рамках правительственной программы, которую мы называем Медевак, реализуемое Министерством внутренних дел Чешской Республики в тесном сотрудничестве. za dielnými vedomstvami eh, ministerstva inostranných diel a baróny i zdravá ochranenia a eh, mojej sa všili a gotovnosti prijať už tretiu grupu ranených ukrajinských graždanských líc na liečenie v Čechiu. Česká humanitárna a pravíteľstvená programa eh, na tento raz sa stredotočená na ťažilo ranených eh, graždanských z vastočných oblastí,

Ребілітацію і послідуючу реабілітацію. у нас практично ця база реабілітаційна, Вона, ну скажемо, як би вам сказати, правильніше, вона не зовсім задовільна. От, в Республіці Чехії ця база на рівні, який відповідає світовим вимогам, і подякувати Богу, що наші колеги і співпраця з посольством, они согласились взять этих хворих, и, конечно, мы им висловлюємо глибоку повагу і подякуємо.